Девушка. Девушка. Как вас зовут? Девушка. Как вас зовут? Анна. Аннушка, значит. Луночка, Карелочка, певучий говорок, как ты собой украсила Олонец городок. На дне реки Пескарики носами роют ил, а вы не допускаете, чтоб я вас полюбил, чтоб я вас полюбил. Восходит солнце за лесом, свежи стволы берез, а вы не догадались, что я влюблен всерьез. Алоночка, краса моя, окликни, позови. Алоночка, спасай меня, я гибну от любви. Я гибну от любви. Мария. Может, то, что я тебе скажу, покажется тебе странным. Но ты знаешь, я не хочу, чтобы люди считали тебя прислугой или случайной женщиной в моем доме. Что, пора уходить? Нет, подожди, постой. Ты, Анне, заменила мать. Короче, выходи за меня замуж. Ты никак моей руки просишь, Петр Васильевич. Так и есть. За честь спасибо. Но не обижайся, Петя. Что на старости лет-то? Народ смеши. Простить выходить не можешь. Да не наше время теперь венчаться. Это уж дело наших детей. Вот даст им Бог свадьбу справить. Это нас с тобой так крепче всякого брака свяжет. Кому дихо акель поэта? Рекуэрдас? Ай, кэ сумерхир ля кабеса ин лес чаркос пара вер ляс эстрейяс. Аси кому ля менте эс эль лугар донде росанамос ляс косас и продусимос ляс суэньос. Аси эн эль корасон. Эль омбре дебе морир эн эль мисмо лугар, кэ лё вио насер. ¿Vamos a quedar tanto tiempo en Rusia? Tengo ganas de ver a mi hermana y de visitar las tumbas de mamá y Andrés. El año que viene y ya veremos. ¿Está tan lejos Tabasco de Rusia? Como Rusia de Tabasco. Pero desde la luna ambos se miran a la misma distancia. ¡Ana!
¿Recibiste mis cartas? Sí, claro. No dejes de escribir. Te extraño mucho. Yo también. Adiós, papá. Cuídate, mijita. Extraño el olor del guayabo y el sabor del mango. Pero mientras vivas, papá, nunca te dejaré solo. Volver a nacer y andar camino, ya recobrada la senda perdida. Recordar recuerdos duele, mijita, pero a veces provoca llorar de alegría.